прокурор ответь Или мне пожалуйста что нашим это пацанам это? делать как ну, их написано принятый батальон 0624 а печать стоит батальона полкиника и подпись пташника. Так вот эти пацаны, которые придут с такими документами, с такими печатями, не пенсионный фонд, не Министерство обороны, не возьмут таких документов. То Ребята, подождите. Пусть ответят. Подожди. Пусть ответь. Ответьте. Снова так, как чернобыльцев кинули, и наших пацанов теперь кинули. Нет, а почему вы такого не расследуете? Кто есть военный билет, принял 24 лет, и печать на полтинника? Я сказать? Смотри, так у меня нет печати в нашей стране. Возьми меня. Тоже самое он туда ради того и пошел. Я 54 года, я пошел Они тут туда с пацанами. Мне, я делал войны, был, мне не делал, что делал. Мне не надо статуса участника АТО. Я бывший работник полиции. вторая группа инвалидности. Инвалид войны, могу показать. Сейчас У меня трое говорю, детей не совершенно. И я иду туда, почему-то с пацанами еду. Пожалуйста. Как говорится, был бы человек, да, да это мне не нужно. Что? Так нет, да, они проводят по а Одессе, что? у человека 4 ранения. Вот я, я же говорю. Это? Знаешь, это да, что я не могу сказать? Я не могу что, решили купаться, решили это, что это? мы Поскола. делаем. Вы реально, вы реально, Знаешь, изучили? что за него, блядь, контракт подписали, что он даже не подписывал контракт, а вы его дезертируем считаете. Вы нам мало заплатили.

Року, якою задоволено клопотання старшого прокурора, відповідного процесуального керівництва, судового розслідування з дослідження державного домашнення, комінальне провадження, Генеральної прокуратури України Щербака та застосовано законовірний захід, у тривання під підвалів до 1015 хвилин, 21 травня 2015 року, без визначення розміру застави щодо Вілі Ляєва, НВР Нарімановича. 11 теж сектор, 179 року народження, залишити безміна пораційну стану законодавство, то вже обріляє, залишити без задоволення. Упала пораційна суда, скаржі не підлягає, повний текст ухвали, оголосити на 12 годині 10 хвилин, 8 квітня 2015 року. Це не сподівайте, що оскаржені не підлягає, шановні. Цей Майдан, більше би нікого не збирався. І ти за злочин будеш покараний. Прокурор, Очевидно, за військовим часом, підпадає вас днів, тікайте бігом до сепарів, бля. Бо тому що ви ну бінув... Думаєте, у вас одного з бою над головою? У вас меч над головою? Батальйони вже терпіть не будуть, і здіватися. І сім'ю, я думаю, теж вивезуть так. Конечно. Они своих детей уже обезопасили давным-давно. Стране так будет порядок наводить, то повернем. уже место не знаю, как это наши. Брат, держись. Зачем он в Крым не бежит, россиян? Давай, А мы его на границе поймем. Держись, нормально. Держи. Брат, ты держись. Я думаю, а что мы а победим. Все ты будет ты отлично. Что Победим. Самое смешное, что прокурор сказал два слова, защитник полтора часа рассказывал, и все был исписан по сценарию, как всегда. Мы этих гадов еще... Там другие говорят. Что вы Вы